Ну. Такая херня. Сейчас мы снимаем задние двери. Открывается порог, заднее крыло. На ногу бросаем и орем. Вот так вот получаем травму ноги. На дверь похуй. Дверь, в общем, передняя снята. Живы, ноги не сломаны. Всем привет! Завершаем покрасочные работы Peugeot. Цена работы выросла до 24 тысяч, так как пришлось еще полировать оптику. Ну, даже в грязном состоянии, хочу сказать. Смотрите, какие они кайфовые. Есть еще моменты. Бампер. Будем красить бампер.
Угу. И порог автомобиля Peugeot. Ой. Не заантигравлен. С той стороны мы красили. Пойдем в подвал. Разжжем печь, чтобы все это у нас в руках горело. Делайте свой автомобиль вместе со мной, сидя дома на диване. Пожелайте мне удачи. Удачи желайте мне. Печь горит. На всякий случай нужно подписывать краску, которая остается в автомобиле, и при дальнейшем ремонте красочка уже останется человеку. Не придется заморачиваться еще раз покупать, и можно покрасить еще элемент, может быть 2. Теперь мы будем делать следующее. Надеваем маску и херачим. Нет. Гонки гонками. Где у нас обеспылка? Обеспыливаем всю двигу. Ну и красим. Вентилятор выключаем.